Здравия всем! С вами попутчица в Шестиград. Желаю всем своим друзьям в 100 раз больше того, что они желают мне. Руна дождь, живая вода, цвет серебристый, синий, голубой, очищение, трансформация потока. Обращаясь к ней, мы обращаемся ко всей пресной воде Вселенной. С ее помощью наши предки вызывали дождь и иные осадки. Руна обладает способностью очищать, омывать душу, тело и тонкие тела. Прекрасно, что вы со мной. Подписывайтесь, ставьте лайк и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить выхода новых роликов. Благодарю.